Всем привет! Хочу поделиться наконец-то своей законченной работой. Я уже делала видеообзор на вот этот вот наборчик «Коты у камина». Наконец-то я его закончила. Что хочу сказать. Работа вышивалась очень легко, довольно-таки быстро, и несмотря на то, что у меня, в принципе, маловато времени, так как, скажем так, дети мои все забирают, но, тем не менее, вот 3 месяца ушло на вот этих вот чудных коты. Вот, значит, поближе ее покажу. Конечно, немножко я тут изменила бэкстич, так как мне вот, как бы тут немножко не понравилось, как оно идет в оригинале. Это, скажем так, уже... Я, может быть, еще доделаю. Пока вот она выглядит вот так. Значит, что хочу еще сказать. То, что, да, вот работа очень легко отшивается. В принципе, вот 1/4 часть я первую вышила буквально за 1,5 недели. Вторую часть я вышивала где-то 2 недели, а потом у меня был какой-то такой перерыв. Я тут другими вещами, кстати, делала и вышивала. Вот. И вот уже потом как-то вот эту часть верхнюю уже добивала. Тем не менее, работа классная. Значит, что вот у меня тут осталось с нитками. Еще что хочу сказать, то что ткань я использовала не ту, которую предлагает нам китайский продавец. Я брала свою. Как бы она немножко, получается, наверное, мельче, чем предложенная ткань. И как бы я не люблю вышивать на вот этих вот твердых таких как канвах. Вот у меня она мягенькая, такая удобненькая. Скажем так, на вкус и цвет товарища нет. Значит, что вот по ниткам? Вот сколько их осталось. Вот сейчас так их разложу. И там еще у меня был такой черный цвет в подарок. Вот в принципе, весь и остался. Там буквально, наверное, пару ниточек я оттуда вытащила. Вот на отшивку вот этого камина, темной этой части. Значит, что вот по ниткам? Как бы, в принципе, ниток много. Плюс уже, наверное, 50% вот отсюда ушло. То есть, как бы, у меня тут были и тут какие-то нитки, вот это вот все. Они у меня ушли уже в другой проект. Просто я так подумала. Думаю, что-нибудь будет лежать на органайзере. Возьму-ка их, наверное, лучше куда-нибудь в дело пущу. Вот. И пустила я их вот в эту вот работу. Вот уже видела видеообзор у девочки, где она вот рассказывала про этих индейцев. Я их, не думая, заказала. Как бы работа красивая, все трудоемкая. Сейчас я, кстати, ее тоже покажу. Так. Вот, кстати, начеркала. Если, допустим, кстати, вот, если коты у меня схемка, вот, в принципе, все такая чистенькая, красивенькая, только тут вандализм был в лице моих детей на схему. А так вот, смотрите, нигде ничего не черкнуто, ничего не сделано. Как бы чистенькая, аккуратненькая она схемка. То есть можно, в принципе, вышивать и второй раз. То вот эта схема, конечно, это беда. Здесь, если не черкать, можно сломать глаза. Вот, значит, нитки пошли у меня вот сюда. Как бы вот они тут видны здесь вот. Вот я тут добавляла. Здесь добавляла. Вот. Ниток тут вообще, конечно, очень много вот в этом наборе. Значит, что вот у меня получилось. Ой, как-то оно видно так плохо, коты видны были лучше. Сейчас я как-нибудь к окошечку. Вот. В реальности оно светлее и намного светлее. Вот как-то так вот оно выглядит. Также смотрела, опять-таки, видео, где уже начата отшиваться вот эта картина. Но девочка отшивает ее вот с этого уголка. Я как бы так не умею я отшивать вот с краев. Я люблю так посерединочке. Вот, получается, вот это ее исходный будет размер, эта картина. Правда, тут еще не дочертила. Вот, ориентировочно вот так вот. Вот работа, конечно, тяжелая, трудоемкая.
А с учетом того, что схема это тут просто прогон. Тут очень много одиночных крестиков, которые, в принципе, легко заменяются на, скажем так, рядом стоящие. И практически без каких-либо вот таких видимых изменений. Во всяком случае, смотрится очень, очень неплохо. Конечно, то, что в красных тонах, ну, посмотрим, как оно будет смотреться уже в идеале. Вот уже, точнее, в законченном виде. Вот, а котики мои вот наконец-то доделались. Будут сегодня проутюжены. И, наверное, дам их в багетку. Вот, так что спасибо за внимание. Всем пока.